я пригласила жизнь свою на чай, поговорить со мною у камина. А за окном кружил февраль, деревья разукрасил иней. Ну что ж, подружка, как дела? Как проживаешь свои годы? Спросила жизнь и чаю отпила. Взглянув в окно на непогоду, как я живу, да как умею, люблю, грешу и в Бога верю, скорблю, грущу и ненавижу, а иногда и выхода не вижу. Я солнцу радуюсь, с дождем я плачу, я верую в добро, ловлю удачу, умею людям сострадать, обидчику могу я сдачу дать. Так что ж ты хочешь от меня? Спросила жизнь, чуть голову склоня. Живешь, как все, и вроде всем довольна, так почему волнуешься невольно? Добавив в чашку кипятка, жизнь подошла ко мне поближе, за плечи нежно обняла и стала на душе потише. Скажи мне, жизнь, но только не тая, ведь знаешь ты с рождения меня. Всегда ли ты со мною справедлива? Быть может, часто ты меня корила? Быть может, что-то не дала? Быть может, просто не хотела со мной рядом быть тогда, когда душа моя болела? И, заглянув в мои глаза, мне жизнь с улыбки отвечала. Всегда любила я тебя, всегда тебя оберегала. Ты без присмотра не была. К тебе я ангела прислала. Невидимые два крыла с тобой ушли все время рядом. Ты не пеняй, подружка, на меня. Быть может, я строга излишне, но если б я такого и не была, что из тебя тогда бы вышло? Ну вот, молчишь, а значит, я права. Я для тебя всегда старалась. Ты главное, люби меня, ведь я твоей не буду дважды. И долго я еще шепталась с ней, притихнув у нее в объятиях, а рядом ангел напевал, обняв крылом, что жизнь прекрасна.